Всем привет! Телята кашляют, достало это, пока сложно что-то с этим бороться. В общем, что я начал делать? В первую очередь, вспомнил, вообще я подумал, вот прошлые года я вообще первый раз с таким сталкиваюсь. Вот эти бронхопневмонии, почему-то у меня их не было никогда. В прошлые года и большие быки, все время на улице. И телятник у меня вот этот кирпичный, в котором сейчас стоят телята, и быков в морозы загоняю. Ну, что-то второй год, что ли, а до этого вообще не было. То есть вообще под открытым небом. Никогда такого не было, и подумал я тут что-то, что прошлые года я всегда привозил им лапку. Пару телег на зиму я заготавливал, лапку и в комбикорм дробил, я это показывал. И так у них лежала, то есть еловая лапка, хвоя, там, сосна, пихта, ель. И мне кто-то писал в комментариях, что это хорошая профилактика легочных заболеваний, как раз таки действительно фитонциды, то есть кроме витаминов, я это больше использовал как витаминная подкормка, но кроме этого всего лапка содержит активные вещества, фитонциды, которые как раз таки всю эту микрофлору патогенную уничтожают, воздействуют на нее. И появилась у меня мысль, что, может быть, благодаря этому такого и не происходило. А в этом году я лапки не успел заготовить. Я решил, что куплю просто витаминки пероральные, то есть в комбикорм добавлять премиксы. Витаминно-минеральный комплекс купил, добавляю, но фитонцидов там нету, там только витамины, минералы, да, а именно вот профилактики легочных, эта составляющая профилактики легочных заболеваний там отсутствует. Поэтому поехал я на делянку, недалеко, благо здесь в этом году занимаются лесозаготовкой, прям рядышком в километре от меня. Набрал, привез лапки и начал ее дробить, добавлять. Вот лапку намолол, комбикорма кидаю понемножку. И туда по горстке лапки перемешиваю. Сверху комбикорма снова перемешиваю. Опять лапки, горстку перемешиваю. Комбикорма, горстку лапки, перемешиваю. Вот примерно в такой пропорции для начала, для привыкания. Кроме того, опытные люди посоветовали в комментариях опять же окуривание делать. И это мы подумали, что это действительно должно работать. Купил я, съездил в соседний район ветеринарку, купил две, их было всего две, я бы купил больше, шашки для окуривания. Вот, и дорогие они, правда, 530 рублей одна штука. И, в принципе, не так уж она много дает дыма, то есть она достаточно быстро работает, как оказалось. И основное, опять же, там действующее вещество – это пихтовое масло, то есть больше нет ничего, только вот пихтовое масло. Соответственно, после того, как я их купил, я и про лапку вспомнил, что зачем мне ее покупать, когда это же самое, вот я могу просто в лапки дать телятам. Кушай здоровье, это очень полезно. Единственное, это будет не как окуривание, а будет через пищеварительный тракт, но в принципе фитонциды также в легкие, от нее запах идет, особенно когда она раздроблена. Они это поедают, и весь этот, также как во время питания, пока они едят, все это через дыхание также им поступает. И как она работает, сейчас покажу.
Дыма она дает много, но дымит недолго. То есть вот такое активное, сильное дымление, буквально у нее там в течение, наверное, 2-3 минут. И потом она тише-тише, слабее-слабее начинает дымить. Дым абсолютно не едкий, то есть дышится им примерно так же, как и обычным воздухом. То есть никакого дискомфорта не ощущается. Кажется, вроде дыма много, готовишься, сейчас так вдохнешь и, блин, все першить начнет. Ничего подобного. Дышится легко, телята не пугаются абсолютно, смотрят заинтересованно, что это такое, что ты там нам принес нового. Приятно достаточно на запах. В общем, ничего страшного, но и пользы не особо много, как я понял. Что в итоге? На данный момент кашель побороть так и не получилось пока. Теленок второй, который был заболевший, вот один погиб, второй пошел на улучшение, но через неделю он опять повторный рецидив, в общем, и очень быстро, и тоже он погиб. То есть не удалось его вылечить никак. Вскрытие показало клиническую картину бронхопневмонии. Верхняя часть легкого полностью была забита гноем. Ну вот, собственно, он и задохнулся. То есть чисто вот прям классика бронхопневмонии, именно такой микоплазмой вызванной, насколько я понял. Нарыл кучу в интернете информации, в общем, на ютубе, то да сё. Конкретно вот по подобным случаям. Надо менять антибиотик. На данный момент порядка 3-4 телят сейчас то есть 2 из первой партии и 2 из второй партии я провожу антибиотикотерапию. В общем, им стало лучше, уменьшилось, но вот по клинике окончательного прям выздоровления у них нету. То есть иногда все-таки подкашливают. Сегодня у одного, у которого вот уже цефиком 3-й день был он пролечен, у цефика курс лечения от 3 до 5 дней, и у него сегодня сопли. Соответственно, вчера уже 2 я перевел на азитронит, и сегодня этим тоже сделал азитронит и витаминки тетравид уколол. Одного, которого вчера, вот тоже он был на цефике 3 дня, и все-таки у него еще был кашель. Вчера я ему сделал азитронит, сегодня пока кашля я у него не увидел. То есть вчера я ему сделал азитронит и тетравитом, такую достаточно большую дозу витаминки ему поставил. Сегодня кашля у него не было. Сейчас мониторим, какие антибиотики еще используются при бронхопневмониях, с какими НПВС в паре они работают, для того, чтобы переходить с одного на другой при возникновении резистентности. Если клиническая картина в течение 48 часов не меняется при применении одного антибиотика, чтобы можно было переключиться на другой и, соответственно, победить все-таки эту картину, дожать этот вопрос. Вот. То есть буду аптечку свою расширять, докупать туда вот эти антибиотики, которые найду. В дальнейшем, соответственно, выложу, что у нас на рынке есть, что нашли, чем пользовались и какой результат будет. На этом пока все. Всем удачи, всем пока.